привет, друзья! С вами Алиса. Надеюсь, вам понравилось видео с микрофоном. И сегодня мы будем рисовать эльфиовую башню, как я вам и обещала, в принципе. Вот. Я хочу придать небольшое такое вот обращение к Ане Парадиной, то, что она читает мои видео о рисунках по клеточкам неинтересно мне считает. <coughs> а, Аня. <э... <цил> 네. Вот, ну, короче, Аня, как ты хочешь, я тебя не просил подписаться на канал. И можешь отписываться, мне, в общем-то, все равно. Вот, ну, в принципе, можешь отписываться, раз тебе неинтересно, глупо. И напишу в комментариях, что тебе нравится. Но я все равно снимать не буду. То, что тебе нравится. Обзор, может быть, я буду снимать. Многие. Наде не знаю, влоги только если как вот с Германом на капустом, допустим. Да и Вот, поэтому, а ну, не смотри. Прости, это не нравится. В принципе. Вот. Так, давайте рисовать. Обязательно нужно... Как сказать? В общем, обрисовать 4, ну, ну, блин, не 4, 5 клеточек. То есть... Вот так вот. В общем-то, пять клеточек длина. Три, две. На ламе на. Вот. Так, дальше в одну клеточку вверх делаем. Потом две вверх. Вот, уже две. Опять две вверх. И уже делаем полоску Здесь, кстати, внизу... Так, вот так вот. Ну, три, о, четыре даже прорисовываем. Вот так вот, как бы вверх. Здесь пять отступаем. Раз, два, три, четыре, пять. Здесь мы точно так же четыре вверх. Три, четыре. Точно так же пять. Идем. Три, две. Блин, извините, мне вот эти обружки мешают. Ай, блин, я вам неправильно показала. Оказывается, здесь не один. А Согласен. Извиняюсь, стираем все. Ну, не все. Ну, стираем. Здесь все правильно один. Так. Два. Раз. Два. Раз. Так. Раз, два. Ну, вот таких вот два. Все. Ну, и конечно, вверх. Ой, извиняюсь. Еще вверх. Две. Оп. И все. Здесь теперь точно так же. Раз, два, три. Тогда Та вот так вот у меня получилось. Здесь соединяем теперь. То есть у нас вот как-то так получилось. Здесь один, два, два, два. Один, два, два, два. Четыре, четыре, соединяем здесь две отступаем раз-два так значит здесь уже рисуем три клеточки так отсюда тоже дверь ступаем раз-два и здесь рисуем в три клеточки так теперь соединяем это у нас нижняя часть такая получилась. Вниз мы еще дрисуем. Ну, низ башни. Ну хотя давайте сейчас дрисуем. Так, соединяем. Вот так получилось. Здесь такая, как арка есть такая в три. Ну, в три я имею в виду. В длину. Да, в длину. Да. Да, наверное. В длину. Ага. Так, теперь одну отступаем, одну здесь отступаем. Получается три клеточки. Вот так вот можете метку поставить, такие точки. И ведем так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Десять ведем ну вверх, три, шесть, семь, восемь, девять, десять. Здесь точно также десять. Шесть, семь, восемь, девять, десять. Соединяем. Только внизу соединяем. Ну, и ну, вверху тоже, в общем, можно соединить. <coughs> Извиняюсь. <coughs> Приболел. Два. Два. Так, здесь соединяем. Такая, в общем, получается у нас здесь. Эльфи и два обнурали Эльфи. О, боже мой. Эльфинова башня. О боже, я это выговорила. Я вот думаю, можно здесь в два же, да, сделать. Вот так. Нет, слишком маленькая. В три. В три пойдет. Там вот такая. Здесь мы соединяйте. то что получится что-нибудь. Блин, фиговая на самом деле. Хотя давайте попробуем соединить. Ну, может, что такое фигового не получится? Вот, соединили, пробуем. Стираем лишние линии. Ну, ну, смотрите, ну, не знаю. Да, и так, я соединю. Я все-таки, наверное, соединю. Потому что так не очень-то и красиво, я вам скажу. Так, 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 Соединяем. Можно любым цветом раскрасить эльфилевую башню. Но я бы вам посоветовала фиолетовый. Где же она там? Во Франции, в Париже была создана. В <свист> общем, <свист> я расскажу фиолетовым. А и вы, ну не знаю. Как хотите вы, в общем. Ну, как-то так, короче, получилось. Пофиг. Ну, вот так. Также мне нужны ножницы. Извиняюсь, не, не было. Берем, в общем-то, фиолетовый. и раскрашиваем вам эльфелевую башню. Здесь нам не понадобится черный полевой. Вот так вот мы раскрашиваем башенку. Вот. А будем, в общем, рассказываем. Я уже видел идет 10 минут. Ну, уже 10, ну, 10, эм, 10, 25. 5, <связано> я смогла, 10, 25, ну, у меня лично было только что. Ну, не только что, но было. Сейчас, сейчас уже идет э, 10.40. Да. Я молодец, я отгадала. В общем, вот у меня короткие будут выходить, скорее всего, видео на канале. По 10, по 16 минут. Потому что камера меня больше не может выдержать. Скорее всего, если удалить память, в принципе, сойдет. Так, мы также будем вырезать. Так, Стиралки осталось, извиняюсь. Так, и мы будем вырезать. Упс. Ну, ладно. Кстати, всем спасибо за просмотр. С вами была Алиса. Такая эльфилевая башня получилась. Всем пока, удачи, до скорых встреч. Пока.